Ничем в мире нельзя заменить упорство. Его не может заменить талант. Никого не встретишь так часто, как талантливого неудачника. Его не может заменить гениальность. Непризнанные гении почти вошли в пословицу. Одного образования тоже недостаточно. Мир полон образованных изгоев. Только упорство и решимость всесильны. Фраза «работай дальше» была и остается решением всех проблем человеческой расы. Калвин Кулич.